Восхитительное торжество, мой лорд. Благодарю. Надеюсь, королевство ждет столь же яркое будущее. Эйвор, заставляешь короля ждать, да еще в такой день. И тем не менее, я здесь. Я уже начал беспокоиться. Я слышал, здесь будет пир. Может, и свадьба тоже? Будет, будет. Поверь, дары Эльмингхэма тебя не разочаруют. Ты молодец, Освальд. Видно, что ты готов взять в жены сильную женщину. Правда? Ну, хоть с виду я спокоен. Из всех сражений мужчине тяжелее всего дается битва с самим собой. Нарекаю вас мужем и женой, и отныне объявляю... Освальда из Эльмингхэма, первого этого имени, королем Восточной Англии, а леди Валдис его королевой. Дело сделано. Теперь у Восточной Англии есть король. Ты тоже часть этой саги. Так что не скромничай. Можешь грезить дальше об огне и Хельхейме. Я давно сбился с пути. Не знаю, когда. Я не хотел быть здесь. И не хочу. Это мечта Хальфдена. Он отдал мне приказ. В грезах я на Дракаре, понимаешь? Ветер в бороде, соль на губах. Вот жизнь, что мне нужна. Обрету ли я ее, лишь время покажет. А до тех пор давай пить, позабыв горе! Ренго! Лит! Лит! Черви! Гато! Эйвор, как насчет состязания? Уэкма! Эйвор! Брат Волка, взгляни на горшки.
так далеко. Отсюда их не разбить, да? Ну почему же? Я легко с этим справлюсь. Выпив столько меда, ну, если сможешь, получишь достойную награду. Да ты глаза-то пьяные открой, чтоб видеть мою победу. Он взял замок, одолел Руда, а Освальд решил того судить? Я тоже сперва не поверила. Да, вот так! Брату волка любое дело по плечу. Тоже мне подвиг. Прекрасно, прекрасно. Вот как обещано. А теперь иди, веселись. Сколь, Эйвор, выпей со мной. Да у тебя нет Эля, надо это исправить. Не каждому достанет храбрости напиваться на глазах у нового короля. Тебе ее не занимать. За Одина и его победы! И за нового короля! Пусть правит долго и мудро! Неплохо, брат Волка. Спорю, ты ни за что меня не перебьешь. Напрасно. А вот это мы и проверим, а? Я легко тебя перебью. Ты так думаешь? Посмотрим, как ты справишься с хмельным ярлом Восточной Англии. И хватит пустой болтовни. Рискни-ка поставить деньги. Что скажешь? Согласен. Верно, должна. Сколь, пей еще. Тут крепок, брадер. Только я крепче. Удачи в другой раз, брат Волка. Теперь в себя причитается. Ладно, держи. Смотри. Кабан — символ плодородия. Ты знал? Как и Фрейер. К чему это ты? Я восхищаюсь тобой, Эйвор. Твоей мудростью, силой характера, твоими умениями. И все же, быть может, и я чему-то смогу тебя научить. Даже глупец может чему-то научить, пусть сам того не понимая. Да-да. Показать тебе, как пахать моим плугом. В
Выпей еще меда, Бродер. Его варили с клевером и малиной. Ты слышал, что я... Да, хорош. Пей, друг. Что? Ты слышал? Брат меня звал. Думаю, он... Ладно, я пойду. Бротер! Смотрите, как я ловок. Не вообще медведи на березе. Вот как танцуют в Эльменхеме. Эйвор, Эйвор! Я свинья, пьяная свина! Выпьем! Где-то здесь бродит бог саксов, так ведь? Я его не видел. Говорят, его пути неисповедимы. Смотри, луна спокойно плывет по небу. Но настанет день, когда ее съест огромный волк, и воцарится тьма. Что с тобой? Вновь ощутил вкус славы. И он сладок. Рад это слышать. А я думал, что я Сколь или Хати. Всю жизнь бегаю, выполняя волю Хальфдана. Но я поймал и солнце, и луну. Они у меня... Я не знаю. Ты можешь отпустить их, поплыть к дальним берегам. Мой дракар в Вальгале. Или ты забыл? Поджигатель. Пойдем. Спустимся на землю. Все кружится. Ты сильный, а ты большой. Прости, Эйвор. Последний миг славы, а я не рад. Не, я рад. Спасибо. Почему последний? Почему? Повеселились и хватит. Пойду разыщу Освальда. Эйвор, я хочу сказать речь. Приходи и ты. Пока что все было достойно. Хватило тебе веселья? Я готов послушать твою речь. Что ж, идем. Пойдем. Мои друзья, гости мои. Это были сложные времена. Казалось, наша жизнь – череда потерь и страданий. Но нас связали не распри, а сострадание. И пусть оно всегда будет с нами, даже если наши враги забудут о нем. Итак, за моих друзей и соседей данов, спасибо вам за храбрость, которая помогла нам выстоять. И за вас, друзья-христиане, пусть мы и дальше будем примером милости Господней. Огнем во тьме. Передо мной будущее Восточной Англии. Я вижу его. Это вы все, даны и саксы. За будущее! Все еще мягковат, но отваги не занимать. И за Эйвора. Без него ничего не было бы. И пусть это кольцо станет символом верности Восточной Англии клану Ворона за все, что они сделали. Найдутся ли у тебя слова мудрости для нас? Я не из тех, кто греется в лучах чужой славы. Скажу лишь одно. Эти земли в безопасности. Под началом доброго короля Освальда, под его опекой, ведомой его десницей, вы сможете жить без забот еще множество лун. За Освальда! Сколь! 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 Что ж, готовимся к состязанию в беге.
Вам нужно проиграть жениху и невесте. Итак, скоро состязание в беге. Король и его невеста против всех. Мой король. Он... Привет, что охраняли меня, ястрик. Освальд! Король овцелюбов! Покажись! Я вызываю тебя! Вызов принят. Без квадратов! Только пот и кровь! Может, он и ранен, но не дай застать себя врасплох. Покончим с этим! Я убью тебя, Сакс! И заберу у тебя все! Проявить ли милость королю, если враг столь злонравен, столь жесток? Ты не заслужил доброй смерти, но мой бог запрещает быть жестоким. Вместо этого тебя ждет изгнание. Ты победил! Моя жизнь в твоих руках! В руках божьих. Ступай! Оставь эти земли и не возвращайся! Не понимаю я религию саксов. У Освальда две стороны. Милосердие и отвага. Таких, как он, немного. Что саксов, что данов. Странное зрелище. Такая отвага и такая выдержка. Рут принес столько горя, столько страданий. Но Освальд все равно пощадил его. Да, это странно. Это невероятно! Каков источник такой доброты? Вот что интересно. Мой долг исполнен. Я выбираю Восточную Англию. И тебя, мой король. Встань, друг. Не смущай меня. Удачи, Финя. Это смелый выбор. Ты не устаешь удивлять, Освальд из Альменхэма. Спасибо, Эйвор. Когда-то я принес клятву, пообещал тебе союз. Да. Мы союзники, и будем ими, пока я жив. До встречи, король. Похоже, сам ветер зовет меня к Рандви. Сообщи ей добрые вести.